Ня-ня-ня, как же круто. Тут такие птицы грамотные, чтобы стова не заделась и не упала. Главное, чтобы не на меня, а на жопу, на коту. Мяу, здравствуйте, приехали. А я что, буду тогда соскакивать от шторы и буду ее чудить, а? А я буду лежать, знаешь где? На Караганде ты будешь лежать. Ты будешь на полу лежать, да? Здравствуйте, приехали. А я что, буду там яйна лежать? Конечно, яйна. Здравствуйте. А ты со своим здравствуйте едь на машине, а? Не, я не поеду. Мяу, иди в жопу. Пошла ты в жопу. Мяу.